Всем привет, с вами я, Леха Лол. И я бы хотела это видео назвать выживанием, потому что я здесь потерялся. И поэтому сейчас будем искать что-нибудь. Стоп, что это за пацан? Ты кто такой? Кто такой? Правда, я знаю, что это человек, но мне что-то страшное. И я потерялся в лесу. Не знаю, что делать. Ты кто такой? Давай вдвоем выживать. Ты тоже, что ли, потерялся? Да. Давай выживать. У меня там есть лагерь. Он распался там. Мой лагерь распался. Погнали. Пойдем вместе с тобой дальше. Погнали. Вызываешь. А? Только уже выживаешь. А я только что потерялся. Я зашел в лес, забыл дорогу. И все знают, потому что они 100 лет выживают. Ой, не 100 лет. Где-то там Уже там год? Или сколько? 10 дней это уже выживают. А я тут первый раз. А как ты еще за 10 дней отсюда не ушел? Да меня тут кто-то преследует. Тут какой-то чувак ходит. Ой, поэтому нужно быть. Я только хотела пойти. Я только нашел выход, и на меня сразу напали. Я быстренько в лагерь. И у меня там весь лагерь сломал. И он, оказывается, мой весь лагерь сломал. А получается, ты знаешь дорогу, или ты ее забыл? Я ее забыл, меня отрубил он. И у меня память отшибла. Я ничего не помню. Ничего? Получается, ты говоришь, что знаешь весь этот лес. Знаю. Я потом его опять изучил. Ой, ладно, погнали. Погнали делать твою базу. И я это видео, как думаешь, снимаю на канал, как думаешь, как это видео называть? Давай нажмем выживание первая часть, первый день. Давай. Ой, не первый день, а первая часть. Где твой лагерь? Вот тут везде все раскидал. Капец. Настя раскидал. Вон доска от лагеря. Вон доска от лагеря. Стой. Погнали, возьмем ее. Давай новую базу делать, короче. Так, нам нужна эта доска. Стой. Я сейчас хочу попробовать сделать кое-что на этой доске. Только ты меня будешь снимать, окей? На мой канал. Надеюсь, они хотя бы увидят это видео. И я надеюсь, они хотя бы увидят это видео. Сюда лучше реально не ходить. Правильно он говорит. Который там живут убийцы. Ну вот, он говорит, что здесь дом есть, который живут убийцы. Поэтому лучше не ходить. Там вон мою яму закопали. Вон там я вспомнил, там убежище делали. Видишь, там закопал. Это была моя дверь. Капец. Я поднимем вот так доски там, вот так палки поставили. Капец. Давай, снимай меня. Вот так, держи просто и все. Не, я сейчас туда слезу.